Ну вот, друзья, приветствую вас. На улице у нас сегодня такая метель. И вот мой котяра пришел домой. Орал под дверью, я его не слышу. И вот теперь он хочет в окошко. Боня! Ладно, не буду я над ним больше издеваться. Вот так вот Бонифаций приходит у нас домой. Сейчас, Боня, подожди. Подожди. Чего, Бонь? Пришел? Пришел ты, ой, ты мой хороший. Ага, боится собаку большую. Все тут собрались, короче. Ну, заходи. В общем, вот так. Кот вернулся домой. Ну все, друзья. До следующего возвращения. Че, Ганс, пугаешь его? Ну все. Всего доброго. До новых встреч. Ставьте лайки нашим друзьям и коту.